Ола! Ну или ночес, ночис, сейчас это, amigos. О! Oh. В общем так. Хочешь ты сразу прикол? Hey. Сейчас покажу. дивиться. на чем я сегодня буду спать. Это матрас. Он, правда, лежал не тут. Трошки вот там, вот метров 20-30 отсюда. Там получается такой заезд, типа дорожка какая-то грунтовая в лес. И прямо за поворотом, короче, лежал Матрас. И за него кострище, какие-то чуваки вообще без спалива. Но я сделал хитрее, я его, конечно же, короче, залез сюда. Тут дуже классно, короче, тут если залазить, есть такая дорожка, она еле-еле пролазится и дуже аккуратно, потому что там такие растут лианы колючие, они дуже опасные. Если за них зацепишься, они не осторожно, то все, порвешь себе и, и кожу. Вот, значит так, начинаем это самое. У меня тут варится гарнир, как обычно. Сегодня гарнир простой это моя овсянка з солью. Потому что у нас будет цікавых вещей. Ну, вчорашній сыр камамберт. Кстати, классный. Значит, в Украине продают неправильно. Я купив жиденьку на маску. Вона, кстати, тут дуже дешевая. Тут кстати, мягкий сосем самый простой такой для тостов. Получается 3,75 за килограмм. Можете посчитать, сколько это в гривнях. <реш> <реш> это дешевле, чем в Франции, чем в Италии. И я купил э, сальчисон. Я в Украине часто его пробовал. первый раз попробую в Испании. Сальчисон это очень охрененная штука. Вот, кстати, кашу я купляю вот такую в желтых пакетах. Это крупная, крупная потому что мелкая, очень сильно пригорая. Правда, с молоком любая пригорая. В общем, все, я показал вам это самое. тут всякие хлебы. Ну, короче, это я приготовился. Думаете, до чего я приготовился? Ага. Потому что у нас сегодня обещанная дегустация. Дивиться, короче. Я зашел в Лидл, я там обнаружил две интересных вещи. Но вторая, короче, пожирнее и чуть подороже. Я буду в следующий раз ее. А смотрите, вот что это. Барон какой-то там. И обратите внимание, так, где тут написано? Вот внизу, смотрите. Год 2019. Опа! Да, резерва! пятилетняя. Я уже пробку проштовхнул, но вот, дело в том, что не у меня никакого этого шурупа с собой, короче. Вот. так я думаю, что гарнир пора снять уже. Опа, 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 хуяк. А, горячо. Так, значит так, я, я поэтому пробку протолкнул уже внутрь. Так бы я открывал его при вас, но пришлось, короче, заморочиться трошки. Значит так, вино 2019 года. Регион называется Вальдепера, Вальдепенас. Вальдепенас. Не знаю, как правильно. Я уже нашел на карте, где это находится. Это чуть южнее Мадрида, короче. Я так понял, что это тоже Ламанча. Там второе вино тоже было из Ламанча. И самый прикол, что это вино стоит 2 евро. Это вино стоит 2 евро. Рубль 99. И это еще не все. В следующий раз я вам покажу покруче вино, но я не буду заранее казать. Там вино, там вообще капец, там такие. Это просто невозможно передать вообще. И в Украине я даже не знаю, сколько денег стоило такие вино. Вино, которое десятилетние выдержки. Я просто даже не представляю. А тут оно стоит 3,75, Короче, ну что, будем пробовать? Наливаем? Пробка немножко мешает, ее надо трошки ложки сначала первый раз притримать Буль-буль-буль-буль-буль-буль. купал. -буль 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 -буль. Небольшую порцию первый раз и Ох. М -м -м -м. пробуем, нюхаем. А -а -а. Я так думаю, что тут, ну скорее всего. Стандартний набор, у них нічого особливого не буває, темпранілью, гарнача у них там, такой інтересний запах пошов. Ой, буває По-моєму, шосер поїхав. Дуже громко шарудів своїми педалями. Трансмісія. Ого! Ух, такое вино. Но такое интересное. Да, не знаю, как его вам описать. Оно очень интересное. Кстати, мое видео по комментариям будет утром. Это обещанная дегустация вина. Вино интересное. Оно интересно. Интересно. Такого у меня еще не было. Доброго дело в том, что я его не распробую за один раз. Я сегодня только трошки попробую. А основная проба будет уже завтра. И у меня для этого есть специальная полулитровая бутылочка, чтобы его туда перелить утром потом. Вернее, не утром, прямо сейчас. После того, как я закончу сегодняшнюю дегустацию. Я бы, конечно, сразу бы это самое. Я сейчас попробую команде запустить. Опаньки. Опаньки. Ось так вона. Тут кругом джунглі. Дрова трошки мокріе, тому що пару часов тому прийшов дощ. Но дым іде в ту сторону, а там поле. Там нічого немає, кроме поля, поэтому безпечно. Дорога в цій стороні, но тут теж кругом такі джунглі, лиани, явний признак, що тут дуже влажність висока. Дождь был достаточно сильный, но при этом дрова майже сухие. Я их легко распалыл. Одной маленькой бумажечкой от, от конфеты. Вот такая хвиля. Короче, двигаться, да. Мы продолжаем нашу дегустацию. Дальше я уже продолжу без вас. Ну, в общем, короче, вино классное. Первое впечатление неоднозначные. Ну, я так думаю, что да, темпронилия горначе там присутствует. От, я буду спати на мягком ложе сегодня, поэтому не заморачивайся сильно з палатки. По прогнозу, дождя больше не будет. А завтра температура будет немножко рости. А послезавтра вообще пекло. Обещают, что в цьому регионе, в Каталонии 30, больше 30 градусов. Завтра 27, а послезавтра 31, наверное. Десь так. При таком освещении Довольно таки неплохо смотрится на экране моя. морда. В общем, будем пробовать. Короче, сальтисон буду открывать уже без вас. Надеюсь, он будет вкусный. Камамбер вкусный. Вот эта намазка тоже, наверное, будет вкусная. В общем-таки, приятного всем аппетита. Надеюсь, и у вас что-то вкусное, и интересное. Папа, до завтра.